Уже прошло более полугода с момента показа первой части одноименного ролика с моей критикой о состоянии участка автодороги направления города Костерево Владимирской области от автомагистрали М7 «Волга». Что изменилось? Впервые за десяток лет этот участок нашел своего хозяина, территориальный филиал Росавтодора, который привел его в порядок, но с существенным недостатком – безопасность. Да, расширили дорожное полотно, покрыли его новым асфальтом, спилили деревья от края дороги, отремонтировали остановки для ожидания общественного транспорта, установили на участке современное освещение, именно такое, которое хотелось бы увидеть и в нашем городе. Но и не хватает последнего – дорожной разметки, предупреждающих знаков и, главное, отбойных ограждений по правой стороне движения в направлении города, так как на всем протяжении до границы территории муниципального образования правая сторона края дороги представляет из себя серьезную опасность для водителей. Особое внимание вызывает середина пути – это участок поворотов в виде змейки. Отмечу, что после ремонта этой дороги скорость движения по ней увеличилась, а недостаточное соответствие правилам дорожного движения, нормам и ГОСТам увеличивают риски для здоровья и жизни граждан, которые вынуждены передвигаться именно по этой дороге и по объективным на то причинам. Так что, будем ждать, пока гром не грянет, мужик не перекрестится? Риск неоправданный. Прежде всего, за беспечностью руководителей дорожных служб и посредственным, то есть никаким, надзором инспекции по безопасности дорожного движения. Особое замечание в этом случае я делаю начальнику ГИБДД по Петушинскому району. Надеюсь, все ответственные лица воспримут мою критику должным образом. И нам с вами все же доведется поездить по безопасным и комфортным дорогам. Может, кто-то скажет, что я делаю шум на пустом месте, что есть проблемы куда более значимые. Как сказать? Еще раз напоминаю, цена вопроса здесь нашей жизни, поэтому спрос здесь должен быть особый. Важно исключить возможность того, чтобы беда постучалась вдруг в наши двери. Берегите себя.